что, друзья, время вечер уже. Мы после того, как покушали, жара была, легли спать, проспали, считай, до вечера. Сейчас уже пришло время, как бы, наверное, ужинать уже. Особо есть не хочется, все равно жарко, но покушать надо. Впереди веселье продолжается полным ходом. Короче, там столики они поставили, шезлонги всякие. Короче, супер. Палатка до сих пор так не уехала. Фастфуд. Сеня Федя я их назвал. Вот там два чувачка работают. Ну да, Сеня Федя, короче. Вроде торговля у них идет неплохо. Там народу полно на пляже. Люди прибывают. Уже сейчас 18:28 было времени, я смотрел на часах. Сегодня пятница, я еще раз повторюсь. Я так думаю, что сегодня будет вот ханалия здесь творится полная. Потому что, мне кажется, здесь место такое видное. Ну а мы пока будем готовить ужин. Ну что, друзья, вот у нас один баллончик пришел, крантец ему. Вот. Он закончился. Хватило нам его на... В первый день я его включал просто так, но недолго я им пользовался. Потом делал чай, яичницу. Мы еще что-то делали. Ну, в общем, на 2 полных дня? На 2 полных дня, в принципе, хватило. Если экономно расходовать, довольно-таки интересная штука и экономная. И удобно. Вот, баллончик пустой, сейчас пойду новый заряжать. Друзья, вот у нас еще один такой же баллон новый. Так, он 220 грамм. Вот это мы второй такой же баллон купили в Галмарте. Вместе с плиткой мы брали их. А вот этот баллон я выиграл в Автопаскаре. Ну как выиграл? То есть я выиграл 3000 рублей и увидел, что есть газ, и взял его. Наверное, я думаю, закончим этот. Потом уже, если уж нужно будет, используем вот этот. А сейчас будем заряжать из Галмарта. Давай я это беру. Очень простая конструкция, все очень просто делается. От минус 10 до плюс 35 написано. Вот. А там я не знаю. Здесь есть паз, вот этот вот. Мы как бы слегка наклоняя вставили, чик, раз, все, в принципе, газ готов. Как написано, самый экологичный вид топлива. Слышишь? Вечер у нас дует непонятно откуда с Тоже до плюс 40. Чтобы газ ветер не задувал он тоже, на баллон. кстати, этот самый всесезонный. Да, потому что нагревается баллон, если ветер задувает пламя на него. Вот. Поэтому лучше искать место так, чтобы ветер дул от баллона и в ту сторону, чтобы не грелся сам баллончик. У нас вроде нормально перенесли туда. Да? Может, мы нормально перенесли газ? Да. Ну что, она стоит просто так? Пусть поработает шатер. Ну что, вот сейчас мы будем делать на ужин. Мы сварим гречку с тушенкой, которую взяли, кстати, в фикс прайсе. Нет. Фикс прайсе не взяли. Нет, мы это светофоры брали. Это светофоры брали? Да, в фикс прайсе мы дома съели. Попробуем. Извиняюсь, это из светофора. Ну, кстати, в фикс прайсе мы точно такую же нашли. Просто это включала, в этом бесплатно. Друзья, вот гречка из светофора у нас тоже. Вот такие пакетики. Вот 3 пакетика на троих. Ужин будет из светофора у нас сегодня. Сегодня будем испытывать, что да как. Сейчас водичка закипит. Закинем гречку. Она сварится. Тушенку будем обжаривать, зай? Да, я думаю, лук, морковку, тушенку. Ну, все как в прошлый раз. Мы обжарим лук, морковочку и с тушеночкой и забабахаем все это дело туда.
На Можно природе, ребятки, помидорчик уходит добавить. любая еда. Все вообще. Просто безотходное производство практически. Жрется все и абсолютно прям вот просто, да, вкусно все, очень хорошо. Потому что все, как ни крути, это свежий воздух. И все-таки это отдых. Ну что, друзья, вот гречка у нас уже подходит к готовности. Сейчас мы будем ее выкладывать и делать для нее обжарочку. А тем временем, пока у меня готовилась гречка, я на вечер собрал костер. Костер мне нужен будет для того, чтобы пожарить хлебушек черный на костре. Может быть, запечем картошку. И у нас еще есть мармешлоу, тоже сделаем на костре. Все это увидите чуть позже. Ну что, друзья, вот у нас поджарился лучок. Уже он дает прекрасный аромат. Сейчас мы в это все дело засыпаем морковочку. Очень простое, такое походное блюдо, как можно быстро перекусить. За полчаса примерно приготовить можно еду. Ну что, пока у нас это все дело томится, мы сейчас посмотрим, что у нас за тушеночка. Запустим обязательно. Ну что, друзья, пахнет она, пахнет тушенкой. Сейчас. Ну, жидковатый немного. Да, есть жидкость, как бы здесь. Ну, это жирок. А так, ребят, вот мясо, тушенка, зачет, 4 твердая. Так что можно покупать, брать, не пожалеете. Тем более в поход вообще милое дело, ребят. Пауза. Я мешаю? Нет? Ну что, вот пришла пора тушенки, и мы ее... Рыба моей мечты! Кайфы! Тушенка, друзья, отличная. За свою цену 99 рублей, да? Нет. Сколько? 79 или 83. Короче, около 80-90 рублей. Около 90, так правильно. Да, около 90 рублей. За свою цену она как бы оправдывает. Вполне себе. Давай пока сберись, что а? Ну вот, пускай она пока жарится у нас. Мы выкладываем гречку, она вон рассыпчатая. Сейчас покажем, увидите. Нет, хорошая, ты ел. Друзья, вот такая гречечка. Вот она у нас такая вот. Практически рассыпчатая. Мягкая, Да, вкусная, мягкая, вкусная, отличная гречка. Ты попробуй. Кайф. Замечательно. Сейчас мы будем все это уплетать. Ну вот, тушеночка у нас с обжарочкой немножко выпарилась лишняя влага. Я думаю, что уже готово. Сейчас морковочка немножко подварилась в этом соке. Надо уже засыпать. Засыпали, перемешали, можно, в принципе, уже кушать. Ну что, друзья, мы будем ужинать. Приятного аппетита нам, а вам приятного просмотра. Вот какой у меня мини-йог. Сушняк свой не ест сухой корм, а ест только еду приготовленную. Он за обе щеки точит, только дай. Горячий, а все равно жрет.
Хотя нам сказали, что эта собака очень аллергенная, ее нельзя кормить ничем со стола вообще, то есть ничего давать ей нельзя. Ага. После того, как у нас украл, точнее не украл, мы, короче, заварили 2 доширака с сосисками, там, с майонезом, все как положено, с лучком, с репчатым. И когда мы просто не доели все это дело, оставили на столе, короче, проснулись и увидели, что эти 2 чашки пустые, а он лежит с попухшим пузом, довольный собой. То есть после этого уже, мне кажется, ничего ему не страшно. Скорее, кушай. Кушай, мой хороший. Здесь он отказывается. И хочет только такую еду, на, иди ешь. Друзья, как я и говорил, сегодня пятница вечер, время уже в районе, наверное, 11 часов примерно, 10-11, началась полная вакханалия здесь, короче, неадекватные малолетки на машинах гоняют, просто, короче, полная жесть. Завтра отсюда будем уезжать, потому что я так думаю, что завтра здесь будет вообще полный трэш. А сейчас, как и говорил, мы сейчас зажгем костер, пожарим мармешлоу. Будет кто-нибудь хлеб? Будешь хлеб жареный? Ну, наверное. Вот, пожарим хлеб с чесночком, попьем чайку и постараемся заснуть, чтобы побыстрее закончилась эта ночь. Просто здесь уже, ну, реально жесть полная. Нет? Костер я разжег, ребята, без единой бумажки. Я изначально набрал сухого хвороста и бересты. Все, костер у меня горит, полыхает отлично. Видишь, полиция ехала, мне ездит, она, мне кажется, патрулирует все равно. Они знают, что здесь пьяные компании и все такое. Ты не думаешь об этом? Ой, а что ему увидишь-то непонятно такое, сказать? Ничего, просто туп не стоял, просто взял и свалил. Без понятия вообще. Это сами скучно. Настанчайте не закипел. Смотри. Я про него забыл. Стоять побудем, я поняла. Да, муж? Да. Так вот малину, еще какую-то набрал. Чего ты, шер, бегаешь? Все. Друзья, нельзя быть такими, как некоторые люди. Если ты приезжаешь в общественное место, я думаю, что лучше придерживаться как все и не делать того, чтобы было людям некомфортно рядом с тобой. Знаешь почему? Потому что свобода заканчивается там, где начинается свобода другого. А где собака? Мы в первый день приехали, да, мы послушали музыку, но в 11 часов мы закруглились, легли спать, то есть повеселились, поплясали, потанцевали, на этом у нас все закончилось. То есть мы не нарушали ничей комфорт, но здесь же, к моему большому сожалению, огорчению, все очень печально в выходные дни становится. В следующий раз я сюда не поеду больше в выходные. Если я поеду, то я поеду в другое место, там, где нет народу. Я не люблю, когда очень много народу, я люблю дикарями постоять, потому что, чтобы мне никто не мешал, чтобы я никому не мешал. А это полное фу вообще, бе.
что-то не продумано с этими палочками вообще. Чего не продумано? Что не продумано? Ну, не знаю, Джерри. Джерри ушел от костра. Может, их вот так вот, наоборот, над верхом подержать? Вот Ну, ты так? подержи, попробуй, сейчас руки обжаришь. Да нет, так ничего пока. О, блин, ну когда... Джерри ушел от костра. Он греется что-то. Не боюсь, что искры кто-нибудь выскочит. Ну, как бы так, ну, так. Друзья, как в старые добрые времена, в детстве, из дома хлеба наберешь, чесночком намажешь его и на костре его коптить. Милое дело. Потом хрустящий, черненький. Мармешлоу, кстати, тоже у меня готов. Уже смотрите, какое розовенькое получилось. Розовенькое, коричневенькое. Зай, на, Чего ты мне даешь? мармешловку возьми. Давай. Потом в эти угли картошечку закопал. Красота. Если бы не вот эти вот всякие музыки, вот эти прочие крики, шумы, уединиться с природой, милое дело. Птички, кузнечики поют. Хорошо. Ну все портит вот это вот окружение непонятных людей. Здесь не тему есть? Да. К сожалению, вечер не очень удался у нас. Ну ничего страшного. Знаешь, что зато до этого хорошо. Ну, я теперь уверен, что жена моя более-менее комфортно себя чувствовала. Пойдет. Так что смогу ее вытащить куда-нибудь в более глухое место. Ну что, друзья, вот и прошел еще один вечер нашего Ой. отдыха, Он точно один. моего отпуска. Что я хочу сказать? В принципе, все не очень так и плохо было бы, если бы не маленькие нюансы. Но это все, ну, все ерунда. Завтра мы будем собирать лагерь. Будем ехать домой. Смонтируем, выложим, вы посмотрите. Спасибо, кто смотрит нас. Спасибо, кто подписывается на нас. Благодарим вас за поддержку. Нам это очень помогает. Всем хорошего лета, друзья. Хорошего отпуска. Не бойтесь, ехайте на природу. Это крутая тема, если к этому подойти с умом и с головой, если как бы есть хотя бы минимальные навыки. Я думаю, что справиться может любой. Ну что, друзья, спасибо еще раз вам всем. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Ну а мы завершаем наш отдых. С вами был Виктор и Виктория. До новых встреч. Пока.